комплект формы повседневной и полевой, которые будут одеваться одевать подразделения оперативного назначения и специального назначения. Вот нам значит, будет принят вот такой цвет защитный хаки, потому что он является универсальным камуфляж. Его тяжело подобрать под местность и, в зависимости от изменения местности, нужно менять камуфляж. Мы не настолько богаты. Этот цвет универсальный, его можно использовать практически практически в любой местности. Значит, чем хороша эта форма, во-первых, вы видите, у нас лианца э, такая э, лощенная, она пропитана для того, чтобы она не промокала, для того, чтобы значит, не, не горела очень быстро, значит, э, не скатывалась и лучше носилась. Значит, карманы предусмотрены таким образом, расположены для того, чтобы можно было экипировку и оснащение легко укладывать и значит, переносить ее. Значит, вы видите э, всевозможные липучки для того, чтобы размещать значит, обозначение свой-чужой. Сам пошит он по образцу европейских спецподразделений формы. Он предусматривает, предположим, вот видите, воротник такой, в зимнее время можно вот так закрывать в летнее время можно как воротник вот так разворачивать и использовать его и значит здесь вы видите опять же в зависимости от времени которое есть у бойца если времени нет то он нужно срочно одеться для этого если пучки вот если есть у него немножко чуть больше времени есть змейка а если есть вообще хорошо много времени то еще и пуговицы и кроме и этого такое. да, кроме этого естественно это еще является, ну, ветер не подувает и так далее. Значит, кроме этого, на локтях и на коленях, значит, вот такие вставочки вставляются, поролоновые, это при ведении огня, при падении и так далее, для того, чтобы не разбивать локтевой сустав и коленные суставы. Можете больше на камеры повернуться? И коленные суставы. Значит, дай брюки. Брюки, также самое, не предусмотрены поясная, очень удобная, широкая, для того, чтобы можно было на нее нагрузку цеплять. Она не спадает и держит очень хорошо. Также регулировочные такие пояс, поясные, как на резинке, так и на э, липучке. Значит, кроме этого, тут также усилена э, коленная часть. Как правило, это большая проблема в форме, потому что боец на поле боя передвигается, переползает, падает и так далее. И эти места наиболее как бы, подвергаются большему износу. Поэтому эта часть усилена, так же самое есть предусмотрено для того, чтобы сюда вставлять какие-то поролон или вставка для того, чтобы сохранять коленные суставы. Усилен паховая часть для того, чтобы опять же при движении не повреждать, не повреждать форму. Это все, кстати, нашего э, ткани мы подобрали. Ткань это проверенная, причем она с этой стороны вот такая как бы жестковатая на вид, а внутри она приятная к телу. Ее испытали, в том числе и в зоне эту, эту ткань, поэтому она сейчас. Ну, на ней будет основа пошития формы. А где вы нашли? У нас в Украине. Киевские фирмы, в Черкасах есть предприятия. То есть мы практически основу делаем и технику, и все остальное, на нашу украинскую, для того, чтобы, кроме того, чтобы вооружать национальную гвардию, еще дать возможность, чтобы наши предприятия развивались. Вот такие, вот такие, вот берцы вы можете попробовать. Ну, как женские хорошие ботиночки, очень мягенькая кожа, дает возможность хорошо двигаться, он легкий, двойная литая подошва, опять же, э -э оберегает военнослужащего от получения всевозможных травм, вот, и э очень удобно, значит, в, в приведении боя. При том, я хотел бы сказать, что э цена э вот этой формы даже э дешевле, чем была до этого. А сколько? Вот эта форма стоит 530 гривен, комплект. Обувь стоит 600 гривен. А ранее? Дешевше, потому что мы пробовали разные ткани, испытали их. И э, эта ткань показала себя лучше всего. Это первое. Второе, все-таки камуфляж он требует красителей больше, покраски и так далее. И Поэтому мы пошли вот таким путем. И я думаю, что оправдывает, будет оправдана, Потому что ее можно, во-первых, и зимой. Такой же будет и зимняя форма. Дополнительно мы сейчас планировали и проводим закупку резиновых изделий для ног, в осенне-зимний период использования, всевозможные вставки для берц в зимнее время, чтобы люди не мерзли. Ну и, и другие. Комплектов я вот до этого говорил, значит, такая форма одежды. У нас будет две формы одежды. Первый комплект, 20 тысяч комплектов уже пошито. Значит, модель такая же самая, материал немножко другой, камуфлированный. Материал другой камуфлированный. 20 тысяч комплектов пошита, это в этом году мы призываем 9 тысяч молодых солдат. Они в первую очередь будут одеты. Учебное заведение. А эта форма, ее вот сейчас министр утверждает. И начиная с понедельника мы начинаем шить на 10 тысяч штук на подразделения оперативные и подразделения специально назначенные. Я думаю, что 2-3 недели. То есть через три недели уже вот ребята, которые да, непосредственно да, на да, Востоке да, будут... Да, да. Они, у них сейчас, в принципе, у нас еще есть такая возможность. Ребята, которые находятся на Востоке, а у нас там, чтобы вы правильно понимали, ведут боевые действия, только специальные подразделения. А те подразделения, которые не являются специальными, там контрактники и все остальные, они все службу на блокпостах. Боевые действия, штурмовые действия ведут только спецназ. И у них они где-то неплохо, экипированы неплохо, у них камуфляр, он, камуфляж, он сейчас свои функции спас, выполняет, учитывая, что сейчас лето и вокруг э, зеленая масса. А эта форма мы вот, я вот в течение двух-трех недель эта форма будет готова.